Сергей Леонидович. Я. Сегодня 16.02.2016 год. Так. Вот. Мы с вами во время захода, в, э, захода в мониторинг акватуры Бузского лимана так. выявили пленку серебряного, э, серебряного вот в данный момент... серебряного цвета. Секундочку, Антон, секунду, да. давайте мы синхронизируем время. 12.00, да? Сейчас. Угу. Еще раз осмотрим акваторию, потому что в данный момент ситуация поменялась. Вы считаете, что она испарилась? Куда? Нет, поменялась. Я не говорю, что она испарилась. Давайте мы еще раз посмотрим на нее. Еще раз. Еще раз проследуем. 9-10-й причал. Мы еще раз еще проследуем. Раз еще раз проследуем его. Да, мы его да. будем проследовать ну, в течение еще трех дней. Дальше. Был составлен акт обстежения по этому поводу. И был составлен акт отбора проб. Я прошу воды. еще раз уточнить. Да. уточнить. На данный момент. Актуально это так или нет? И данный, ваш документ второй, который вы назвали акт предбору проб. Давайте синхронизируем еще раз время. Вы распишетесь? Я не буду отборе... расписываться в документах в данный момент. Неуполноможе.